Меня судил э, военный трибунал, ДНР, так называемый. Он у меня осужден на 10 лет. Шпионаж, сотрудничество с СБУ. Кого-то пытали, кого-то били. Чтобы этих криках не было. Мы стояли и пели. Это была моя жизнь на изоляции. Как можно быстрее, уже зимой. Мы надеемся, что они будут тоже дома. Называет мою фамилию говорит, Матюшенко, собирайся домой. Я думал, что это шутка. заходим в магазин расплачиваться карточкой и там все эти новые виды оплаты допустим в супермаркетах и я когда выкладываю в стане товар, я говорю, иди сама расплачивайся. Какие-то там стоят уже аппараты, которые... Ну, их тогда не было, Можете. когда меня посадили. С первого дня, как только пришел, я, наверное, первые две-три ночи я вообще ночи не вообще спал. Я 4 -4. дорвался до телефона, и я начал смотреть все новости, которые происходили за все это, за эти годы. Вот, там 17, 18, 19, потому что этот вакуум ну, без новостей не мог. Мы должны были прийти на день рождения в 4 часа. К другу я приехала в 3 часа. Звоню, телефон у него был отключен. И потом, как выяснилось, что буквально 5 минут мы с ним разминулись, я приехала в 3 часа, а он вышел только во двор, вышел на площадь и ему ну, мешок на голову и выясни. Я вышел из дома. Это было 15 июля 2017 года. Подъехал какой-то автобус беленький. Фольксвайн. Мне одели наручники, мне одели пакет на голову, полиэтиленовый, посадили в автобус и все, и мы поехали. Куда привезли меня, я, я никак я не знал. Там пытали людей. То есть э, крики постоянно были там. Вопросы были, что я сотрудничал с какими-то какими службами в Украине. После того, как меня немножко там попытали, меня потом подняли на, на первый этаж. Уже там были комнаты сделаны под камеры, вот. И в камеру в этой там уже сидели ребята. Это была моя жизнь на изоляции. Есть человек, который он уже, насколько я знаю, его посадили. Тот, который при мне был главным. У него была привычка, когда он выпьет, кого-то бить, допустим, да а пил он каждый вечер. Тебя заставляли петь, потому что кого-то пытали, кого-то били, чтобы вот этих криках не было. Мы стояли и пели. У него был приступ, оказывается, у него паховая грыжа из-за проблем с кишечником, то есть у него происходит ощемление. Организация «Червоный крест» она бесполезная. Есть человек, допустим, там, который сидит, дедушка, он сломал шейку бедра и он ходит на ходунках уже три года. За это время никто, допустим, из Красного Креста, никто не приехал, не посмотрел, как как он живет. Он сидит тоже по, по статье «шпионаж» 321. -я». У нас была проукраинская позиция но все это в городе вообще знали, мы этого не скрывали, но что стало причиной? Наверное, это и стало причиной это кстати последний новый год который мы отметили вместе мою жену начали как бы привязывать ко мне и не то что намекать и прямо начали, начали сказать, говорить что она пособник вот так я для себя мыслил что либо я подпишу что я признаю а если я не признаю тогда я подставлю под удар свою супругу Поэтому мне пришлось написать чистосердечное признание, что я признаю то, что мне как бы вменяют. Она один раз приехала туда в суд. Когда Валера увидел меня, да, ты, наверное, там просто обомлел. Потому что я вообще не понимала его взгляд. Он вообще на меня не смотрел куда-то там, как сквозь стену. Я сказал, ни в коем случае вообще ноги, чтобы твоей здесь не было, вообще даже чтобы не приезжать. Ну, после того я ни разу не была на оккупированной территории. И это, наверное, было вот такой какой-то моей, не знаю, глупостью назвать. Ну, в тот момент я просто подвергла опасности себя и свою семью, что привело к определенным последствиям. Моя теща, низкий поклон этой женщине, вот. Она постоянно была рядом со мной там, с той стороны. И она все время привозила мне передачи. Если было какое-то письмо, допустим, от супруги, она мне привозила, я, я читал его. Меня судили по уголовному кодексу Украины 1961 года. Матюшенко Валерий Николаевич обвиняется в шпионаже по статье 321 в пользу иностранного государства Украина. То есть, то есть это абсурд такой был. Я когда прочитал, это в голове вообще не укладывается. Я не знаю, ну как-то все равно было написано вот так. Вот у меня был адвокат, это сотрудник МГБ, и она приходила к моему следователю, который вел меня, и она говорит: так там такой-то, такой-то должен, что он должен сказать, допустим. И она спрашивала совета. Не знаю, как сейчас, по крайней мере. Вот, но на тот момент все боялись. В 11 ранку в офис президента на подвір'ї собираются два десятка людей. В руках фотографии та літери, с яких формують фразу: давайте поговоримо. Мы включили телевизор один из каналов вот украинских, и я увидел что моя жена стоит с моим плакатом около офиса президента. Я просто, я когда увидел это, я, я обалдел. Он у меня осужден на 10 лет, находится в Макеевской колонии 32. И, к сожалению, я же говорю, у меня есть все документы, и справки с колонии, приговор, все у меня на руках, и задержание МГБ. Но, к сожалению, вот уже третий обмен, мне говорят, что его не отдают. Акции нужны. Вот. Это напоминание о том, что вы должны заниматься людьми, а тем людям, которые сидят там, они понимают, что здесь про них не забывают. Как можно быстрее, уже зимой, мы надеемся, что они будут тоже дома. Заходит помощник начальника колонии, называет мою фамилию, говорит, Матюшенко, на УДО, собирайся. Я стал, я вообще, я думал, что это шутка. Ну, то есть, как говорю? Он говорит, ну так, говорит, собирай вещи домой. А мне уже в мысли в голове думаю, наверное, меня оставляют здесь, в Донецкой области. Семь лет ты как бы сидишь тут, приходят, просто так собирайся домой. Я увидел жену, я увидел тещу свою. Я уже понял, что я уже дома. Мы все растеряны, потому что это не один, не два года, это все-таки семь лет. И мы не знаем, какое у него состояние, потому что все эти годы мы жили в неведении. ты отсидел там 8 или там, не дай бог, кто-то отсидел там 9-10 лет. То есть потеряна куча времени, там где-то разбиты семьи, люди выходят с инвалидностью. И сказать, что ну выходи и все. Я же говорю, даже этого статуса политзаключенного, а все же сидят по политической статье там сейчас, и, и много сидит, и как бы люди выйдут, что, что делать это, дальше. это было давно. Заехали гости к одному человеку. А, я на ней поиграл, она мне понравилась. И потом, а, это на Новый год было, да, Тань? И потом на Новый год, а, говорит, я тебе сюрприз, и приносит мне, заносит мне в квартире гитару эту. То есть она поехала сама, купила у человека эту гитару, вот, и, и привезла мне, сделала сюрприз такой. ты не пришел, як месяц зишел, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стыжки не знав, чи мати не пускала. Такие дети приблизительно. Ребят, я, не, честное слово, не хочу, даже позориться, не хочу, она просто расстроенная. давайте, вы в следующий раз встретите, я вам допою вдох. Отремонтирую гитару, и все, будет нормально все.